Сейчас я вам покажу комнату, которая является очень знаковой, и, наверное, всего этого интерьера не получилось бы, если бы не было комнаты прачечной, гардеробной в одном. То есть мы проходим через такую гардеробную. Хозяйка дала добро на то, что я это все вам покажу, потому что она говорит, это самая лучшая вообще комната, которую можно было только придумать, потому что здесь можно хранить все, что не нужно, нужно скрыть от глаз. Стиральная машина, сушильная машина, раковина отдельная. В общем, все, что техническая, какая-то бытовая химия, тазы, швабры, все, что нужно, все хранится в этой замечательной комнате.